Нехватки нет. Любви к нашей родине. И об этом я прочту стихотворение, которое и называется «Нехватки». Двужильность в народе, двужильность во мне шатает, но сила не тает. На горе и счастье я рос на войне, в стране, где всего не хватает. Бессмысленно очередь жалость чуть свет к пустой продуктовой палатке. Вздыхая, почесывал бороду дед. Где схватки с врагом, там нехватки. Бинтов не хватало тогда на войне. Сапог, самолетов, тротила. Но все же материи красной вполне на флаг над Берлином хватило. Теперь побогаче пошли времена. В России никто не голодный, но очередь каждая душит меня, изводит змеей подколодной. Теперь подавай апельсинов, джерси, все чертова прорва глотают, и стонут хозяйственники на Руси. Проклятие, всего не хватает. Заплатки у нас на штанах, на шоссе, и бродят, как будто солдатки, по Волге, Печоре, Уралу, Шексне. Нехватки, нехватки, нехватки. В химсбытах, посудных и мебельных крик сжимает от горечи горло. Но если в России не досыта книг, то это и горько, и гордо. За нашей спиною пространств немота. У нас перед лицами вьюга, но нету нехватки у нас никогда. В последней рубахе для друга. Такая страна. Мне не надо другой. Я болью ее не торгую. Была бы она сытой и жадной коргой. Ее не любил бы такую. В ней лихо с лихвой. Принимаю лихву. В ней медленно, трудно светает. Но слов не хватает. Как люблю страну, где всего не хватает. А как вы представляете поэзию будущего?